опытом, мне даже не верится, что вот эти хрупкие молодые девчонки два дня сделали такую атмосферу, что просто а, в конце рабочего дня даже не чувствовалось, что пролетело столько времени. И ты смотришь на часы, и тебе кажется, ты только сели, ты только начали работать. Спасибо большое всем учителям, которые <coughs> дали возможность поучиться и поделились своим опытом. Спасибо Бару Ингуне, которая приехала и которая показала свой опыт. И спасибо отдельно официантам и ребятам, которые были официантами за питание, потому что все в тебя согласились, что я не могу. Справа в том, что мы с вами, все святяны, много раз их были на семинарах державных, когда чувствуешь себя напруженным как струна. Таким вічно поганим учнем, який щось не доробляє, щось не може, якимсь нікчемним маленьким таким і, і, і завжди в якомусь такому стресі. Ваша атмосфера дружелюбна. Наскільки розумієте, не хочеться додому їхати. Розумієш, що так, да, оце воно твоє, тут хочеться бути. Спасибо вам за эту неформальность, что мы себя чувствуем, и действительно такие обрыганы, мы нам хочется работать. Это действительно та сфера, где учитель хочет работать. Спасибо вам. Спасибо вам. Ну, вы знаете, все-таки эти два дня показали, что учителя могут научить тому, что все-таки в нашей стране нас очень много... Есть того, что нас объединяет всех. И это самое главное сейчас для всех. И мотивирует на все дальнейшее, интересное и ну, на развитие. Поэтому всем нужно учиться, учителей. Спасибо. Спасибо. Как представитель Кривого Рога, части Кривого Рога, нашего столика, я хотела бы поблагодарить всех присутствующих, особенно девочек, которые организовали это мероприятие. Действительно, я как молодой учитель, только закончил университет, приехала сюда. Для меня, я не знала, что это будет. И я думаю, большинство новых участников тоже. Ну, то есть мы почитали портал, посмотрели и все, что там происходит, но все равно, когда ты в это не вникаешь и ты в этом не участвуешь, ты этого не понимаешь. Но после этих двух дней я осознала, что это действительно эффективная программа, которая может восп быть воспользована в нашей школе. Но единственное, что я поняла для себя, что в нашей школе нужно сделать Wi-Fi по всей школе, чтобы дети могли пользоваться и потому что ну, большинство из этих программ действительно нужен интернет. И я хотела бы пожелать всем, чтобы после этого тренинга, когда мы приедем домой, чтобы все не сразу вникали в свои проблемы, а как-то решили, собрались, организовались, объединились и продолжали работать, работать, еще раз работать, потому что результат есть, и нам сегодня его показали, поэтому, как говорится, ребят, добрый путь! Я эстафету перенимаю, тоже кривой рук. И я как представитель многочисленного количества бэби бумеров, да, хочу поблагодарить всех коллег и устроителей нашей конференции и семинара, чтобы даже в таких сердцах, как сердца бэби бумеров, да, зажигаете и в глазах страсть и желание работать. Спасибо большое. Я представляю сеть Евроклуба города Днепродзержинска. Вы знаете, наверное, было уместным закончить на такой, может быть, даже поэтичной ноте вот наше мероприятие. Знаете, напрашиваются слова замечательного украинского поэта Бориса Олейника. Он писал так. Мы хотим думать о вас, думаем о вас. Мы не хотим думать о вас, думаем о вас. Мы о других хотим думать, думаем о вас. Мы ни о ком сейчас, наверное, не хотим думать. Думаем о вас. Мне кажется, эти слова очень уместны. И мы, наверное, когда приедем, будем работать, вот вы тут вот постоянно говорили, надо находить время не по остаточному принципу, а действительно будем находить время, чтобы э, все, что мы услышали, передать нашим коллегам и круг учителей. Ну, В данном случае мы хотим, чтобы круг наших э, кунов Евроклуба расширился и как можно больше участников было на вашем портале. Огромное вам спасибо. Безумовно, те, що ми отримали, це неоцінний досвід і огромное бажання для майбутньої роботи. Спасибо большое. Я з Галузі, наповнена Грозенка, наповнена Українка. В Києві живу тільки 11 років і рада в тому, що я беру участь в таких заходах. Дякую вам за те, що ви в такий складний момент підняли нам навстречу. Я ж вам казала про те, що Підняли настрій, дали нам друге дихання для того, щоб ми могли далі працювати. Дякую вам за те, що ви цінуєте те, що ми робимо, а ми цінуємо те, що ви робите. Отже, ще раз велике дякую за те, що ви робите.